вот на этот раз чиним мы бардачок. Такая ситуация. Заклеила кнопка с левой стороны. Почему заклеила? Потому что у него вот этот хвостик, это правая сторона. Например, показываю у левой стороны вот этот хвостик сломался. Вот он, я его срезал. Хвостик оставил пластмасску, чтобы сделать такой механизм. Вот, то есть он идет сюда. Так вот. Здесь сделал надрез, просунуть саморез, потому что это уже не открутить. Я его закрутил и там его еще залил пластиком, чтобы он не вылетал. Так, вот мы его, получается, через прорезь просунули. Пока вот в таком положении. Для этого мы... Вот у него свой еще поломался с этой стороны. Но у него с правой стороны точно такая же кнопка. Из этого мы это разворачиваем, ставим сюда. Вот таким образом. А этот, считай, получается, остается уже наверху рабочий. Вот с этой стороны будет таким образом. Вот, получается вот так вот. Кнопка, шток и этот шток. Эх, вот пока слетает, надо втулку воткнуть. Сейчас. Вот мы поставили втулку. Солнце отражает. Вот она, эта втулка здесь. И механизм работает. Сейчас мы его смажем для практичности и соберем, попробуем. Вот, смазали. Уже лучше. Сейчас соберем, попробуем закрыть. Ну вот, собрали. Открывается и закрывается. Это пока временно, один только саморезик закрутил. Сам будет собрать. Вот, все. Один шток, вот второй шток. Это немножко длинновато, да, ничего страшного. Открывается же и закрывается. Главное, работает. Сраная камера. Все, всем пока.